Это прохождение Shadow Fight 2. Камень на лес. Погнали. Оружие 49 уровня. Как обезьянка какая-то, блин. Далее 3.8. Количество, что это значит? Узкое место. Угу. Погнали. Ну так слабо противник. Четыре 8. Гарпи. Непонятно, удары здесь. А, блин, про землю-то, сука, забыл, бля. Раскаленная земля тоже. Ладно, погнали. Главное, надо постоянно прыгать. Ну ладно, я попал. Все, пизда мне. Кажется, секунда 0. Я успел. Сука. Победа. Пять 8. А здесь какое задание? Понятно. Ну все, он сдохнет сейчас. Отлично. Шесть 8. Выбить оружие противника, но я не знаю, как это сделать. Надо критон. Мощное оружие какое-то надо. Это навряд ли выбить. А, вот выбил. Повезло. Семь 8.
Доспех 49 уровня. Говоришь. Отлично. Сами погнали. Это, бля. Четыре 500. 8. Понятно. Угу. Отлично. Пятьдесятый левел. Получаем достижения. Всякую такую хуйню. Так, улучшаем оружие где там. Броня. Так, шлем. Какой-то шлем. Нет, это лучше. Угу. Возьмем это. Непонятно. Так, это разрыв. Ну все, пацаны, на этом я буду завершать данное видео. Всем удачи и всем пока.